По итогу мы имеем то, что после первой же печати оргстекло у меня стало изогнутым, обратно оно не возвращается уже так просто, а напечатанная деталь у нас поломана, поэтому так или иначе нам нужно предпринять еще одну попытку и попытаться все-таки получить необходимую для нас деталь. По-хорошему, конечно же, стекло необходимо перевернуть, закрепить по периметру, и у нас получится, что вот этот вот выгиб вниз упрется в стол, периметр мы, соответственно, подожмем, и плоскость будет у нас более-менее ровной. И почему я тогда именно так и не поступил, как только что описал, я, честно говоря, даже не знаю, потому что снималось это летом, и, видимо, у меня какая-то задумка на этот счет была.